Дерматологические лаборатории Уряж представляют новую технологию динамичного увлажнения. Несколько слов о физиологии. Естественное увлажнение кожи – это увлажнение эпидермиса, верхнего слоя кожи. Вода поступает из дермы в направлении верхних слоев. Этот процесс носит название трансэпидермального обмена. В верхнем слое эпидермиса – роговом. Вода удерживается клетками и связывается с кератином. Водный баланс кожи поддерживают два основных механизма. Первый – динамичный, в основе которого движение воды. Второй – статический, способный связывать и удерживать влагу. Главную роль в регуляции данного механизма играют два фактора липиды клеточных мембран и межклеточного цемента, а также натуральный увлажняющий фактор НМФ, природный фактор увлажнения. В состав НМФ входят минеральные ионы и соли, так называемые минеральные и органические осмолиты. Благодаря изучению роли асмолитов, молекул, способных удерживать влагу, Урьяжу разработал линию увлажняющих средств аквапрессии, которая заключается во взаимодействии двух типов асмолитов. В чем же инновация комбинации? Инновационная технология заключается в уникальном и простом выборе асмолитов. Минеральные асмолиты естественным образом содержатся в термальной воде Урьяж. Органические асмолиты были отобраны в ходе тщательных исследований за их эффективное действие в комплексе с термальной водой Урьяж. Осмолиты заключены в специальную биопленку, полученную с помощью биотехнологий. При нанесении на кожу происходит высвобождение минеральных осмолитов, и последние естественным путем через специальные каналы аквапорины-3 поступают в клетку, обеспечивая движение воды. Увеличивается активация рецепторов, при этом облегчается поступление органических осмолитов внутрь клетки. Их высокая влагоудерживающая способность позволяет обеспечить клетку необходимым количеством воды. Успешное синергическое действие двух типов асмолитов в линии аквапресси обеспечивает направленное длительное увлажнение, полностью отвечающее потребностям кожи. В этом уникальность самой концепции.